На данном шаге мы должны создать файл проекции базы данных нашей таблицы Pages. Что же такое проекция в рамках фреймворка Friendly Open Space? Проекция — это описание характеристик и правил обработки моделей данных. Именно в ней закладываются ограничения, свойства полей и правила их отображения в автогенераторах форм. В общем, это полное машинное описание самой таблицы базы данных. Благодаря такому подходу фреймворк автоматизирует механизм представления данных и способен формировать графические таблицы, формы редактирования, формы просмотра. В общем, предоставляет систему управления контентом в полной мере. Перейдем к созданию самого файла проекции. Перейдем в каталог нашего учебного проекта Step by Step 001. Переходим в директорию Projection и создаем текстовой файл с именем pages.projection. Наименование файла желательно должно соответствовать имени самой проекции. Расширение файла проекции Projection. Именно по нему фреймворк идентифицирует, что файл является файлом проекции и подгружает данные из него. Открываем в текстовом редакторе. Код проекции возьмем из учебного примера, размещенного на сайте «Формирование проекции таблицы Pages». Скопируем его и разместим в нашем файле. Файл проекции представляет из себя JavaScript объект, соответственно, со всеми правилами его объявления. Разберем свойства проекции, свойство alias, псевдоним проекции, ее имя. Именно по значению хранимого в данном поле происходит обращение к самой проекции и к данным, которые она предоставляет. Свойство table. Реальное наименование таблицы базы данных, которую описывает наша проекция. Свойство title. Заголовок проекции. Человекочитаемое ее имя. Single title. Заголовок единичной записи проекции. Отдельные записи при выборке из базы данных. Представляется она как строка с подстановками, токенизацией. В namespace токенизатора имеется всего один объект. Это объект record, который хранит в себе запись выборки. То есть содержит в себе перечень полей единичной записи. В нашем случае это ID, name, title и body. Мы вывели здесь только name. Также можно записывать дополнительные литералы самой строки. К примеру, наш single title, наш заголовок записи может иметь вот такой вот формат. Запись такая-то, такая-то. Следующее свойство — description, описание проекции, то есть ее пояснение к ней. Свойство order — описание порядка сортировки в таких графических элементах, как таблицы, списки, деревья, и другие элементы графического интерфейса множественного вывода. Данное свойство представляется в виде массива с объектами. В данном случае пока на данных шагах изучения фреймворка мы работаем с типом field.
То есть сортировка выполняется только по полям. Пока нам этого будет достаточно. И хранит в себе два дополнительных поля. Field, наименование поля, по которому выполняется сортировка, это ID, и Order, направление сортировки. AskDesk. Аналогично, как в SQL. Следующее свойство – свойство key. Является полным аналогом primary key в SQL, то есть первичным ключом. Наличие данного свойства обязательно. И последнее свойство – свойство field. Массив полей, который описывает наша проекция. В данном случае идентификатор, записи таблицы базы данных, машинные наименования, записи, заголовок записи и body контекст. Разберем некоторые из свойств поля. Поле alias. Ее имя. Ну, как раз то, что мы перечисляли. Псевдонимы. Свойство field. Реальное наименование поля в таблице базы данных. То есть поле, на которое ссылается, проецируется поле проекции. И свойство type. Тип данных, описываемых полем проекции. Разберем типы, которые представлены здесь. Поле int, целочисленный тип. Тип string. Текстовая строка ограниченной длины, максимальная длина 255 символов, вне зависимости от значения свойства maxSize. И тип текст, текстовое поле неограниченной длины. На этом все, урок закончен.